Здравствуйте, дорогие друзья! Вчера ночью, 26 числа, в час ночи я делала для вас видеообзор проекта. А сейчас у нас уже 9 утра, также 26 января 2015 года. Я хочу показать вам, сколько было заработано средств с примерно где-то часу 30 минут ночи до 9 утра. Вот вы можете посмотреть, что сейчас у меня 26 января, практически 9 утра, понедельник, время московское.